снова. Что такое Россия? Это жаркое лето, когда много цветов на зеленом лугу, когда брызги на море жемчужного цвета, когда хлеб созревает и косит траву. Что такое Россия? Это чудная осень, когда в небе курлыча летят журавли, когда шишки созревшие падают с сосен, когда кружатся листья до самой земли. Что такое Россия? Это зимняя сказка, когда снег серебристый лежит на земле, когда мчатся мальчишки с горы на салазках, когда виден узор на оконном стекле. Что такое Россия? Это полная жизнь, счастье, бодрости, радости, света, весна. Когда дождик прохладный вдруг брызнет на землю, когда лес зашумит, отошедший от сна, когда ветер траву молодую волнует, когда птицы поют снова в нашем краю. Я Россию свою, мою